Представьте себе такую ситуацию. Вы с друзьями обсуждаете прошедший отдых, звучат привычные названия: Турция, Египет, Хорватия, Бердянск. И тут вы многозначительно говорите: а я отдыхал на Фарерах. Я вас уверяю, в 99% случаях люди спросят: а где это? Что это вообще за Фареры? И тут вы с чувством собственной важности начнете ваш увлекательный рассказ об отдыхе на совершенно невероятном, недоступном простым смертным, но очень и очень красивом месте. Ну что, интересно? Продолжаем с видео. Фарерские острова. Небольшой архипелаг, который затерялся в Атлантическом океане между Шотландией и Исландией. О Фарерах пока мало кто слышал, и большинство о них почти ничего не знает. Хотя это очень и очень живописное место. С маленькими деревеньками во фьордах, одинокими домами и уникальными красотами. Все это, ну и не только это, в большом выпуске о Фарерах прямо сейчас. Друзья, ну вот согласитесь, вот в наше непростое время, когда все больше и больше народу путешествует, очень сложно найти место, которое бы не было затоптано вдоль и поперек кроссовками туристов. Еще сложнее найти место, в котором даже в пик сезона этих самых туристов будет не очень много. Но вот так, чтобы, если, например, фотографируешь водопад, то у тебя на фотографии получался бы водопад, а не китайские туристы на фоне водопада, как у меня было в Исландии. Короче, Фареры — это именно то самое место. Во всяком случае, так утверждает реклама. Ну что, проверим? Давайте сначала по фактам. Факты о Фарерах. Это 18 островов, они принадлежат Дании, здесь очень сильный ветер. Это если вкратце. Я знаю, что такие выпуски нужно начинать с динамичных сцен, но только не в случае с Фарерами. Поэтому я бы хотел, чтобы вы увидели эти острова такими, какими в первый день их увидел я. А я увидел их абсолютно безлюдными и от этого, наверное, еще более красивыми. Но это не та красота, к которой мы с вами привыкли. Она какая-то немного дикая и совершенно нетронутая. Население Фарер всего 50 тысяч человек. Здесь, конечно, есть дома, дороги, какие-то постройки, но даже фарерские домики не то чтобы вписываются в ландшафт, а как-то даже сливаются с ним. Отчасти благодаря необычному дизайну крыш. А вот об этом явлении нужно рассказать отдельно. Дома с травой вместо крыши – это визитная карточка Фарерских островов. И первое, на что ты обращаешь внимание, попадая в столицу Фарер, город Торсхаун. Хотя, конечно, сложно поверить, что столица страны – это город с населением 12 тысяч человек. Но это четверть населения Фарерских островов. Так вот, дома с травой на крыше здесь встречаются на каждом шагу. Они разных компоновок, цветов, большие, маленькие. И если вы думаете, что это только старые дома, то вот, это галерея современного искусства на Фарерах. И тоже с травой вместо шифера. Но не только дома, но и будки, и даже церкви выстилают газон на крышу. Такое интересное дизайнерское решение обусловлено вполне бытовыми причинами. А именно... Ну вот, видите, здесь нет, если смотреться, их вообще нигде нет. Вот собаки, например, есть, а деревьев нет. То есть на Фарерских островах нет деревьев, и, соответственно, крыть кровлю не из чего. На самом деле, вообще всю древесину вот несколько сот лет назад получали только с помощью кораблекрушений. То есть корабль разбивался где-то там об скалы, доски выносило на берег, и вот появлялся строительный материал. Все. Но тут фарерцы смекнули одну крутую штуку, что трава с землей, вот она, это, во-первых, неплохой утеплитель, а во-вторых, это дренажная система, потому что она поглощает воду. И решили крыть вот этим вот достаточно простым и, самое главное, совершенно распространенным материалом. Земля и трава есть на Фарерах в избытке. А теперь, внимание, знатоки, вопрос. Как вы считаете, чем стригут крыши этих домов? Овцами? Специальными наклонными газонокосилками? Или их вообще не стригут, потому что придумали специальную систему, когда трава... Я не придумал, короче. Правильный ответ — овцы. Они полноправные владельцы острова. На Фарерах овец в 2 раза больше, чем людей. Овцы везде, на обочинах дорог, в огородах. Они рассматривают тебя, обнюхивают твою машину. В общем, ведут себя как абсолютное большинство. Потому что на Фарерах на одного человека приходится 2 овцы.
Да, они бдят, даже когда ты летаешь над ними дроном. Еще одна вещь, которую замечаешь на Фарерах, это отсутствие людей в тех местах, где они должны быть, и наличие одиноких домов в тех местах, где их быть не должно. Разных домов. Здесь сногсшибательно красиво, здесь очень немного туристов, нет пробок, толкучек. И очередей на кассах в супермаркете тоже нет. В общем, из-за всего этого даже такая крохотная территория, ну, как вот, например, возле этого одинокого домика, кажется очень большой и совершенно неизведанной, что только подстегивает туристов тебе. Хочется скорее запрыгнуть в машину и ехать куда-то вглубь острова, чтобы все посмотреть. Единственное, что может этому помешать, это погода. Погода здесь меняется каждые 5 минут. Светит солнце, хоп, и пошел дождь. Какие-либо съемки превращаются в танцы с протиранием камеры. Господи, погода этой страны переменчива, как мой бывший, сказала бы Настя Ивлеева, если бы была в моем блоге. Погода. Ну вот, реально, минуту назад не было никакого дождя, светило солнце. Сейчас тоже светит солнце, но дождь идет, и я постоянно протираю камеру. Это просто невозможно. Как вообще такое может быть? Камон! Погода, что ты творишь? Воу! Так, ну давайте теперь о жилье. Отели на Фарерах стартуют со $150 за ночь, поэтому я остановился на немного другом варианте. Самая большая крутизна местных кемпингов, ну кроме того, что это самый дешевый вариант проживания, это, конечно же, виды. Виды из палатки здесь просто зашибенные. Ну, вам не видно, а сейчас я вам покажу. Вот так вот все это выглядит. Единственный нюанс, что в некоторых кемпингах за душ нужно платить отдельно. Стоит эта штука там 10-15 крон, специальный автомат, который дает тебе горячую воду на 4 минуты. Да, ребят, это не Исландия, геотермальной энергии здесь нет, поэтому электричество и горячая вода особенно стоят недешево. Некоторые кемпинги бывают вообще вот такими. Здесь все на доверии, даже оплата. И самое главное, давайте сравним занятость кемпингов. Вот это Исландия, а это Фарерские острова. Как видите, здесь пространство чуточку больше. Короче, как человек, который был в Исландии и на Фарерах, и которому есть с чем сравнивать, могу сказать, что на Фарерах кемпинги на порядок лучше. You like this camping? Oh, I love it. It's gorgeous. Have you been to Iceland? Yes. Comparing to Iceland, these campings are much better. I mean, not only these, but... Yeah, everywhere. Everywhere. Oh, good. And less busy. Хочу вам сказать, что плюсы проживания в кемпе, кроме, ну, совершенно потрясающего вида вокруг, это то, что ты всегда, если ты тусуешься на кухне, ты всегда слышишь, где люди были, что им понравилось, какие новые локации ты можешь найти. Например, с помощью кемпа, ну, вернее, с помощью ребят, которые живут в кемпе, я узнал про вот эту вот штуку. Здесь можно полетать на вертолете. Пока знаю, ничем не удивил. За 20 евро. Надеюсь, сейчас удивил. Это прям супер предложение, я такого вообще нигде не слышал. Дело в том, что здесь есть вертолетное сообщение между некоторыми островами. И это сделано для локалов, но как бы туристы, которые знают, тоже этим пользуются. Сделали это власти Фарер для того, чтобы местные летчики могли тренироваться постоянно, и в случае чего, в случае какой-то военной угрозы, они из гражданских могли переквалифицироваться в военные. Короче, крутая штука, если будете на Фарерах, обязательно попробуйте. А сейчас о действительно важном. Как попасть на Фареры? В общем, я в крохотном, как моя квартира, аэропорту Фарерских островов. Я не знаю, как он называется. Блин, у меня такая ностальгия, сразу хочется сказать вот это вот. Всем привет, это Орел и Решка перезагрузка. И мы на Фарерах. Но нельзя. Так, ладно, пойдемте внутрь. Фух, так, ну и теперь самое главное. Как можно добраться до Фарер? Есть два способа. Один из них долгий, и им воспользовался я. Это на машине. Но тебе нужно 3 дня для того, чтобы добраться до Дании, потом плыть на пароме еще день до Фарер, и суммарно получается 4 дня, даже больше, с учетом того, что парома все-таки придется ждать. Есть второй, быстрый, и это самолет. Давайте сейчас просто сравним, насколько самолет быстрее, чем паром. Так, заходим в приложение Aviasales, выбираем даты, 1 пассажир. Так.
Заморочились, даже анимашку нарисовали прикольную. Красавцы. Итак, что мы имеем? 14 часов 15 минут в пути на самолете или 4, даже больше, дня в пути на машине. Ну, решать, конечно, вам, но самолет объективно быстрее. Да, кстати, ребята добавили здесь еще одну очень удобную функцию быстрого бронирования билетов. То есть ты один раз заполняешь свои паспортные данные, и все, дальше они автоматически подставляются в один клик. Ну, красавцы. Сейчас будет главная фраза. Если вдруг у тебя до сих пор нет этого приложения, ссылка на него в описании. У меня уже есть. Знаете, Фареры, конечно, очень маленький, но очень гордый страна. И это тот случай, когда размер очень небольшой, он как бы вызывает повышенную ранимость и чувство безумной гордости за любые, даже самые маленькие победы. Например, когда сборная Фарер по футболу выиграла у Австрии в 90-м году это было, была настолько мощная пати, что реально гуляла абсолютно вся страна. Все 50 тысяч человек. Еще один повод для гордости. В 2017 году первый ресторан на Фарерах взял Мишленовскую звезду. И это ресторан с очень специфическим названием. Слушайте, я знаю, как все было. Значит, эксперты Мишлен узнали, что на Фарерах есть кокс. И приехали его пробовать. И судя по тому, что Мишленовскую звезду они в итоге дали, кокс оказался хорошим. Ну, то есть ресторан кокс. Ну, вы поняли, короче. Да, если вдруг соберетесь в этот ресторан, знайте, что столики нужно бронировать заранее. Ну, не только потому, что столов свободных может не быть, а еще и потому, что добраться сюда можно только на специальной машине. Ну и третья штука, она вообще совершенно невероятная. Возможно, вы о ней даже слышали, потому что об этом событии писали все крупные издания, типа Вашингтон-Пост. И эта штука, по-моему, даже что-то выиграла из серии на Каннских львах. Дело в том, что на Фарерах не было Google Street View. Ну, вы знаете, это сервис от Google, который позволяет виртуально ходить по улицам. И фарерцы очень просили Google сделать эту штуку, но Google все не делал и не делал. И они решили сделать ее сами. Но не с помощью специальных автомобилей, а с помощью овец. То есть чуваки повесили камеры 360 на нескольких овец очень активных и запустили их по Фарерам. В итоге те снимали картинку и все это выложили на сервис, который назвали Ship View. А самое прекрасное в этой истории то, что таким образом они обратили на себя внимание всех мировых СМИ, и Google, конечно же, сделал здесь Street View. Сейчас вы можете посмотреть на Фареры через Google Street View. Тут есть улицы, даже некоторые хайки в горы. Так что, фарерцы, пятюня вам. Чтобы вы понимали, вот насколько не избалована туристами страна Фарерские острова, на заправках, где всегда, в самых туристических странах, всегда продаются открытки с изображениями страны там, и так далее, на Фарерах с днем рождения. То есть вот даже открыток нет. Они просто не понимают, какой потенциал есть у этого региона. Мне кажется, они не отстреливают вообще, какой турпоток здесь может быть. И это очень круто, потому что мы с вами этим можем пользоваться и приезжать в страну, в которой немного туристов, наслаждаться всеми ее благами и просто кайфовать, делать фоточки. Ну, я уже об этом рассказывал. О. Сидя на одном из красивых мест на Фарерских островах, я понял одно. Многим же из вас не нужны там какие-то интересные факты про Фареры или цены. Многим хочется одного – красоты. Поэтому сейчас просто красивые кадры Фарер. Но помните, что никакая самая крутая камера или какой-то самый современный дрон никогда не передаст того, что снято самой лучшей камерой. Вашими глазами. Вживую всегда красивее. Но можно и так. Мне сейчас начало казаться, что по количеству водопадов на квадратный метр территории Фарерские острова в принципе догнали Исландию, признанного мирового лидера по доставке водопадов туристам. Они здесь просто на каждом шагу. Я видел очень много красивых дорог. На Тенерифе, в Южной Африке,
Да их куча на самом деле. И здесь, на Фарерах, неожиданно, здесь есть невероятно красивая дорога, которая идет между двух островов. Она очень узкая, одноколейная. У тебя слева зеленые горы, а справа океан. Все это настолько красиво. Только посмотрите на это место. Немножко крышу сносит. Господи, как красиво. Знаете, есть места, где кажется, что мир вот здесь кончается. Вот как бы все, дальше ничего нет. Мне кажется, что этот городишко, да это не городишко, это деревня. Тут можно дома, наверное, по пальцам пересчитать. Ну, может быть, 25. Ну, у кого-то может быть 25 пальцев. И все, дальше остров кончается. Но здесь хочется остаться, если честно. Блин, я иду и улыбаюсь, как дебил. Я просто не знал про эту деревню. Я просто поехал, решил ехать до конца острова. Это то, что я говорил когда-то в Словении, что классно открывать самому, не вычитывать где-то, а вот просто приехать и обомлеть. Hi. Hi. You living here? Ja, ik ben er, ja. Yeah? Wow. Знаете, есть разные места, вот есть место, которое подходит тебе по твоему характеру, есть место, которое не подходит. Вот это место на 100% мое, и это одно из самых спокойных и уединенных мест в мире, которое я когда-либо видел. Не знаю, что еще добавить. Ну вот так вот примерно выглядит парковка одного из самых красивых мест на Фарерах. Я предлагаю считать, сколько туристов встретилось на дороге. Вот первая пара, второй турист, третий, 4. Послушайте, ну 5 группок туристов, учитывая, что сегодня воскресенье, и это супер хай сезон, это зашибенный результат. Фареры побеждают в номинации «Самая нетуристическая страна» из всех, в которых я был. Фух. Пришли. Слушайте, ну камера фотоаппарата здесь тупо ничего не снимешь. Здесь есть работа для тех, кто умеет летать. Слушайте, я не знаю, насколько много таких мест в мире, но мне кажется, это просто уникально. На месте министра туризма я бы сделал это за главной карточкой Фарерских островов. Очень красиво. Хочу сказать вам в завершении. Только ради одного этого места стоит приехать на Фарер. Я уверен, здесь еще куча других хороших мест. Я еще и на 30% не посмотрел этот остров. Но, блин,
Это просто must have, must see, я не знаю как. Это, как у нас говорят, пушка-выбухивка. Фареры настолько уникальное место, что даже в такой локации можно побыть вдвоем. Вдвоем это я и вот тот парень, который фотографирует. Еще какие-то люди на скале, но их немного. Слушайте, ну в Исландии я бы просто локтями отбивался от китайских туристов и их камер, а здесь можно наслаждаться тем, ради чего ты пришел. Природой и спокойствием. И это круто. А сейчас давайте вернемся к теме одиноких домов. Мне вот стало безумно любопытно, кто живет в этих домиках. Вот дом посреди ничего. Слева ничего, справа ничего. Ну, водопады и горы, все. И вот один дом стоит. Более того, к нему нет никаких подъездных путей, то есть нет никакой дороги. Мне просто интересно, кто там живет. И я думаю, а пойду-ка я в гости, просто посмотрю. Может быть есть хозяева, может быть это просто какой-то туристический дом. Хотя, блин, ну не похоже. Ну не похоже на туристический дом. Хотя бы подъезд какой-то сделали. Ничего нет. Ну вот, как бы река. И мост. Можно туда попробовать подойти. Блин, это какой-то дом-крепость. Они как будто меня испытывают. Типа, чувак, ты к нам не попадешь. Но я попробую. Реально ни одной дорожки, ни одной дороги, чтобы на машине подъехать. Ничего. Просто посреди топей и двух рек стоит дом. Зачем? Это вообще супер странно. Дом, в нем 100% кто-то живет, потому что стоит посуда, стоит чайник. Мне просто хочется посмотреть в глаза человеку, который живет здесь. Здесь невероятно красиво, просто невероятно. Сейчас покажу самую красивую вещь. Вот самая красивая вещь во всей этой территории. Ну вот есть еще, смотрите, какой красивый водопад. Реки. И ты живешь посреди всего этого великолепия. Но ты живешь сам. Никаких супермаркетов, ни остановок. Какие остановки? Здесь электричества нет. Я только сейчас это понял. Здесь нету электричества, здесь даже электричество не подведено. Мне интересно, вот вы бы смогли жить в таком домике? Для меня, ребят, до сих пор это загадка. Что это за дома, кто в них живет? На дачу это не похоже. Потому что ни картошки, ни буряка. Да какая картошка-буряк? Здесь даже турника нет. Да. Ну, интересно. Да, приятно наслаждаться солнцем на Фарерах. Жаль, что это длится недолго. Я расскажу вам, что такое съемки на Фарерах. Съемки на Фарерах, ты приехал, все красиво, солнышко светит. Ты разложился, достал камеру, штатив, побежал к локации снимать радостный. В эту же секунду начинается дождь. И все. Ты садишься в машину, ждешь. Еще 5 минут. И через 5 минут, скорее всего, дождь закончится, у тебя будет еще 5 минут, чтобы все это снять. Слушайте, ну место... перекрыл лошадку. Место, без сомнения, волшебное. Очень красивое. Ну, живописнейшее, ну да не могу. Но находится оно, ну, как бы в жопке мира. И так как это одна из старейших деревень на Фарерских островах, и так фарерцы жили много-много лет назад, мне кажется, что на примере всего этого я начинаю понимать, почему всегда на Фарерах встречаются вот эти вот одинокие домики. Это их образ жизни. Они этим затворничеством занимались много-много лет назад. Им по кайфу жить одному и так, чтобы в радиусе 1,5 километров вообще не было соседей. Прикольно, наверное, так пожить дня 2-3, но постоянно я бы не смог.
Фареры, это кроме островов, это гигантское количество маленьких, очень уютных фьордов. И в каждом из фьордов, практически в каждом, есть своя маленькая деревенька, свой маленький водопадик, своя какая-то маленькая гавань. И все это настолько мило и мимимишно, и прям хочется взять и все пофотографировать. Слушайте, ну я уже был, наверное, в десятке таких милых маленьких деревень во фьордах, но это рискует стать самой красивой. Опасно самой красивой. В общем, ребята, скажу вам следующее. Это третье место, которое меня заставляет вот так вот быть взбудораженным и... Господи, придыхание даже появляется. Здесь даже кемпинг есть. Сюда можно приехать и даже с палаткой здесь заночевать. Хотя отельчики здесь присутствуют. Слушайте, ну если я нашел деревню для аутистов, я нашел место, ради которого как минимум стоит приехать вообще на Фареры, то это место, ради него тоже стоит приехать на Фареры. Но здесь... расслабон. Все, что нужно, все есть. Есть океан, красивая бухта, фьорд, горы вокруг, зеленые луга и потрясающий чистый свежий фарерский воздух. В общем, Гджорн, блин, не запоминаю эти названия на фарерском, но тем не менее. Очень круто. Очень. Как вы понимаете, очень круто долго быть не может. Особенно у меня. Ну что, я, по-моему, без машины. И без интернета. Вот это попадалово. Для того, чтобы в полной мере объяснить значение слова «попадалово», давайте посмотрим на карту. Ну, вы поняли. Вот это попадалово. О, я даже не знаю, что делать сейчас. Как вызывать эвакуатор, куда ее везти? И знает ли? Тут же никто не знает про смарт. Господи. Это капец. Просто хочу, чтобы вы понимали, я сейчас где-то посредине Атлантического океана. На своей машине с огромным количеством всякого барахла, которое я просто не увезу домой на самолете. И я не могу бросить свою тачку. И 5 числа у меня безумно важное мероприятие в Киеве, на котором мне по-любому нужно быть. Окей, Google. Я специально оставил машину просто посреди дороги. Возможно, ее эвакуируют за неправильную парковку. Это как раз то, что мне сейчас надо. Эта машина все, что сейчас есть у меня. Она мой дом, она мой склад, там все. У меня даже сумки нормально, чтобы добраться, нет. У меня огромное количество всяких маленьких рюкзаков. То есть тупо ничего нет вообще. То есть если мне не отремонтировать машину, то... ну, я не знаю, что делать, честно. Вопрос в следующем. Я до сих пор, я 4-й или 5-й день уже здесь, не видел ни одного смарта. Судя по всему, это единственный смарт на Фарерах. И есть ли люди, которые знают вообще, как с ними обращаться, это большой вопрос. Ребята на переднем сиденье — это мои герои, Даниэль и Катерина. Восстанавливаю хронологию событий. Я просто стоял на дороге. Я просто остановил этих людей. Я включил аварийку. И они сами остановились. То есть даже я не поднимал руку. Они просто остановились сами. Что ты горемычный такой, спрашивают меня эти замечательные люди. Я говорю, ну вот такая вот история. Беда приключилась. Они говорят, ну сейчас мы будем разруливать. Они стояли минут 15.
Этот мужчина пожилой, вот он, прекрасный, который ведет свою Subaru, он звонил кому-то там, реально договаривался. Эта милая женщина раздала мне Wi-Fi, потому что когда я выговорил, то есть я выговорил за 3 минуты все свое бабло, когда разговаривал с предыдущим какой-то сервисным центром. Ничто, как экстремальные ситуации, не помогают тебе познать местных жителей. Просто люди, которые живут в маленькой деревне, 1000 жителей максимум, остановились, чтобы помочь. Потому что человек говорит аварийка. И он, судя по всему, не на местных номерах. Понимаете? Когда в стране 50 000 человек, каждый друг другу брат, кум, сват и друг, что самое главное. Даниэль и Катарина отвезли меня в кемпинг, где были мои вещи и палатка. Помогли мне их собрать, вызвали эвакуатор, в общем, помогали мне как родному. И знаете, такие вот люди — это лучшая реклама Фарерских островов. Спасибо им большое. Ну, а мы со Смартиком на эвакуаторе отчалили на другой остров, в автосервис, где на следующее утро мне сказали примерно следующее. Engine is done. It's finished. What's wrong? Huh? It's stuck. It's stuck? Yeah. Слушайте, я не буду здесь рассказывать все в деталях, потому что это все-таки больше видео о Фарерах, чем мой личный блог. Но если вы хотите увидеть всю эту невероятную историю с машиной, и самое главное узнать, как же мне удалось заставить ее потом домой, об этом будет отдельное видео, ссылка на которое появится чуть позже в описании. То есть ты в палатке вот так вот находишься, у тебя нет еды, ну вода есть, но очень хочется в туалет, на него нужно дойти. То есть не просто дойти, а нужно открыть этот движущийся механизм. Вот эта штука, по которой там струи воды. Держись! Капец, ветер, капец. Так, 8 утра, я пережил эту жуткую ночь. Вчера был идеальный день, сегодня, то есть, хороший день от ужасного отделяет ночь на Фарерских островах. Тем временем все прокатные автомобили в ренталах разобрали, но ребята из автосервиса помогли мне и в этом. В день она мне стоит меньше 30 евро. Это очень дешево. Я думаю, что это какая-то специальная скидка, не знаю. То есть мне отвезти машину, забрать тачку с того острова, привезти сюда стоило значительно дороже, в 1,5 раза, чем взять машину здесь на 3 дня. У нас в команде, в съемочной команде замена. Вместо временно выбывшего Smart Fortwo Cabrio 105 лошадиных сил с турбированным мотором и красной крышей в игру вступает Mitsubishi Space Star. Короче, да, нормальной заявки с этой тачки не получится, но, главное, она ездит, и у меня есть средства передвижения на ближайшие 2 дня. А сейчас я собираюсь сделать то, что, собственно говоря, собирался сделать вчера, но поломка машины мне помешала. Я отправляюсь на остров Колсой, или Калсой, не знаю, как правильно называется. С этим островом нету тоннельного сообщения или какого-то моста, есть только паромная переправа, поэтому сейчас я жду паром и отправляюсь на этом острове, на котором есть одна очень и очень красивая локация. Все на месте, все красиво. Паромная переправа стоит там примерно 12 евро. Я до сих пор ни разу, кроме эвакуатора, не пользовался услугами, не прибегал к кэшу. Здесь везде только карты. Только карты. Тут на Фарерах некоторые скалы принимают совершенно какие-то безумные психоделические формы, как будто какая-то реально компьютерная анимация, ей-богу. Так, но если я хочу успеть по-светлому, то у меня всего лишь 2 часа. Этот остров Колсой. Тут они все, конечно, очень смешно называются. Тудой, сюдой, Колсой. Он крохотный, его можно проехать минут за, думаю, 15-20 от края до края.
А самое прикольное, что я еду уже 10 минут, и я не встретил ни одной машины, ни одной. Совершенно жуткий тоннель, он с одной полосой и только с местами для разъезда. А, еще один. Окей. В общем, это уже 4-й тоннель, который нужно проехать. Все они идут вверх, все они жутко узкие. Прям реально пещера, которая выдолблена в середине скалы. Это очень забавно. Я все время пугаюсь, когда смотрю назад, что у меня кто-то сзади сидит. Это реально как в этой рекламе Смарта. Маяк вот здесь. Но до него идти 2-3 часа в одну сторону. 5 километров почти идти в одну сторону. Вверх, в гору. А сейчас почти 6 вечера. То есть пока я дойду, будет уже темно. И я ничего не смогу снять, потому что уже... Ну, по свету будет не то. Черт. Я планировал приехать сюда как бы днем, но из-за поломки, из-за того, что сегодня полдня занимался машиной, я не успел. И в итоге опоздал еще на паром. И, короче, не получится сегодня подняться на маяк. Но у меня есть хорошая новость. Хорошая новость состоит в том, что я уже платил поездку на остров Микенос, где есть еще один классный маяк. И можно посмотреть на вот этих вот забавных птичек, тупиков, которые в изобилии водятся на острове. Так как я на маяк не попадаю, и я уже не на смарте, то, конечно, я не мог отказать себе в удовольствии подвести людей. Окей, let's go. In waiting 30 minutes, you are the first going there. Oh, really? Yes. Okay. Well, the trip to Mykines is cancelled today and tomorrow because of bad weather. Sorry. But the weather now is very good. Yeah, but in the morning they had a bit of fog and rain, and they said it's too difficult. They will not go. It's 100%? That's what they told us. We spoke to the guy who was like the boss of the boat, you know, like a grey, experienced guy. Maybe there is a chance, but the weather forecast is shit for tomorrow. Какой пипец, а? Да, друзья, на Микенос мне попасть так и не удалось. Поэтому я решил взять себе завершающую экскурсию на скалы Вестмана, в процессе которой можно увидеть тупиков, ну, вот этих вот самых забавных птиц. Полна коробочка. Мы, значит, плывем со скоростью 8, может быть, 9 километров в час максимум. Для того, чтобы все туристы смогли рассмотреть скалы слева и справа. Просто жуть как нудно. Ой, экскурсии мои любимые. Так как вчера был ветер, сегодня еще есть какие-то остаточные эффекты, и море прям... Ну, как если пиво с водкой смешать, вот примерно так. Но есть один способ, знаете, как преодолеть возможную морскую болезнь. То есть нужно смотреть не на предметы внутри корабля, а как бы на горизонт. Чтобы у тебя вестибулярный аппарат понимал, что все нормально, все. Сейчас и проверим, потому что шатает капец. Блин, я не могу, мне постоянно в кадр залезает шапка туриста. Постоянно, то слева, то справа. Видели вот белые точки? Вот это тупики. Все, я считаю, можно ехать домой. Чуваки, ну штормит реально очень сильно, но мы заходим внутрь. Я стебу, конечно, и на самом деле здесь очень красиво, правда. Но все эти люди рядом, этот звук у меня в ушах, он очень отвлекает. Короче, ребята, в хорошую погоду, особенно вечером, когда свет все-таки с другой стороны, эта экскурсия стоит потраченных на нее денег, там 25 евро, по-моему. А в качку ничего, кроме тошноты, как бы там красиво не было, вы точно не получите. Слушайте, ну Фареры это крепко, ребята, это крепко. Это, блин,
Это ты на море смотришь красиво, с моря смотришь красиво. Везде красиво. Ну что, пришло время что-нибудь подытожить. Фареры, конечно, совершенно уникальное место. Оно настолько уникальное, что о нем никто не знает. И я надеюсь, что вы тоже не знали до этого выпуска. Но будьте готовы к тому, что отдых на Фарерах, он не похож на типичный классический отдых в нашем понимании этого слова. Это скорее какая-то дзен-медитация, когда ты мало видишь людей, много видишь природы, каких-то красот и всего остального. И самое главное, что здесь так мало туристов, что когда они тебе встречаются, ты просто рад. Ты рад, потому что это здесь действительно редко. На рекламе Фарерских островов, она, кстати, очень круто сделана, написано Unspoiled Country, что означает не избалованная страна. И она действительно не избалована ни потоком туристов, ни в принципе людьми. И мне кажется, что она до конца не понимает своих туристических возможностей, которые поистине, ну, очень большие. Но так будет не всегда. И может быть 3, может быть 5, может быть 7 лет. И сюда попрут потоки с фотоаппаратами. Мы должны с вами это очень четко понимать. И если вы хотите застать эту страну в такой девственной, красивой красоте, извините за тавтологию, в такой безлюдности, а это одно из ее главных преимуществ, кроме красивой природы, нужно поторопиться. Самое главное, путешествуйте, оно того стоит. Счастливо! A secret kiss from painted lips. Yeah, we can move in, move in. A taken bit. Как-то криво, вам не кажется? Вот так вот лучше значительно. О, правильный план. We're falling, falling. This thing may all be over before it's begun. Before it's begun. Это еще не все. Для внимательных, вот там вот эти вот, где вот эти вот, значит, ветряки стоят, вот там были красивые проездки на смарте. Последние. К сожалению, последние. Ну, как последние в этом видосике, но не последние вообще, я надеюсь. Черт, ну красиво здесь, правда, ребята, правда. Все, я же даже титры, я ушел, все, извините. Все, пока, пока. Before it's begun. You don't seem to be a better one. Ё-моё!